Привет! Приглашаю тебя в эту медитацию. Расположись, пожалуйста, поудобнее. Сидя, лежа или полулежа. Так, как тебе комфортно сейчас. Чем больше будет расслаблено твое тело, тем легче и ярче будет образ. Поэтому попробуй спокойно выдохнуть все напряжение, которое есть сейчас в теле. Просто представив, как оно покидает тебя с каждым выдохом. Позволь телу расслабиться. Ты можешь закрывать глаза или нет. Так, как тебе комфортно и удобно сейчас. Почувствуй опору под собой. Почувствуй, как твое тело доверяется этой опоре. Ощути тяжесть, с которым твое тело давит на эту опору. В какой-то момент попробуй перевести все свое внимание в ощущение тела. Почувствуй свое тело. Почувствуй, какое положение занимает твое тело в пространстве сейчас. В какой-то момент послушай свое дыхание. Каждый вдох и каждый свой выдох. Возможно, ты почувствуешь, как с каждым выдохом расслабляется все тело и все мышцы. В какой-то момент, не обязательно вместе с моими словами, возможно, ты почувствуешь, как немного больше расслабляются твои плечи. Руки до локтей расслабляются. Предплечья и кисти рук. В руках и в плечах могут появиться ощущения приятной, уютной тяжести. А может быть тепла. Может быть другие ощущения какие-то. В какой-то момент расслабляются мышцы в области грудной клетки. И еще больше освобождай дыхание. Расслабляются мышцы в области живота. Ноги тоже расслабляются в какой-то момент немного больше. Возможно, сначала в верхней части, до колен. Расслабляются голени, стопы, пальцы на ногах. В ногах тоже может появиться ощущение тепла или тяжести, а может быть какие-то другие ощущения. Расслабляется вся спина настолько, насколько это возможно сейчас. Поясница, позвоночник, лопатки. Расслабляются мышцы шеи. И вся голова расслабляется тоже. Затылок, темя, виски. Расслабляется все лицо. Лоб, брови, межбровья. Расслабляются глаза. Веки могут показаться чуть более тяжелыми, как это бывает перед сном обычно. И оставаясь в этом расслабленном состоянии, ты можешь легко представлять образы. Как ты чувствуешь себя сейчас?
Просто мысленно ответь на этот вопрос. Представь себе, пожалуйста, камин. Это может быть любой камин. Возьми себе столько времени, сколько нужно для того, чтобы образ возник сам собой. И как только это произойдет, начни рассматривать этот образ. Как выглядит камин? Какого он размера? Какой ширины, высоты? Из какого материала он сделан? Какого цвета этот камин? Есть ли на нем решетка или нет? Горит ли в нем огонь или нет? Рассмотри, как выглядит пространство, где находится этот камин. Какая это комната? Гостиная, может быть, спальня, или, может быть, это терраса. Есть ли окна в этой комнате, в этом пространстве или нет? Возможно ли понять, какое сейчас время суток там в образе? Какое время года? Возможно ли это определить? Какое впечатление производит на тебя этот камин? Хотелось бы тебе что-то изменить, улучшить в этом пространстве или нет? И если да, попробуй представить, что именно так и происходит, что эти изменения происходят. Слышны ли какие-нибудь звуки? Может быть, слышно, как потрескивает огонь в камине. Как выглядишь ты? Возможно ли это понять, увидеть? И если возможно, то попробуй определить, какого ты пола, сколько тебе лет, какое у тебя настроение, какая на тебе одежда, как выглядят твои волосы, какого они цвета, длины. Что на твоих ногах? Какая обувь, если она есть? Хотелось бы тебе погреться у камина, побыть здесь. И если да, то как было бы удобнее всего для тебя здесь расположиться? Сидя, лежа или полулежа? Как ты устроишься? Хотелось бы тебе укутаться в плед или одеяло.
И если да, то попробуй представить, что именно так и происходит. Хотелось бы тебе попить вкусного напитка. Чая, кофе или, может быть, глинтвейна, а может быть, какого-то другого теплого напитка. Какой он на вкус? Какие ощущения в теле у тебя там сейчас? Возможно ли их заметить, отследить? Какие эмоции у тебя сейчас там, в образе? Хотелось бы тебе сейчас там чего-то еще. И если да, то возможно ли это сделать или представить, что это твое желание исполняется? Ты можешь взять себе столько времени, сколько нужно, чтобы побыть здесь, в этом месте, у камина. Это могут быть минуты, часы или даже годы. Столько, сколько тебе нужно для того, чтобы наполниться этим состоянием до ощущения достаточности. И, может быть, даже переполниться этим ощущением и состоянием. Просто представь, как нужное тебе время проходит здесь. В какой-то удобный момент выбери самое подходящее место и время там в образе для того, чтобы завершить наблюдение за ним. Поблагодари себя. Поблагодари образ и персонажа образа. И зная, что образ продолжит развиваться в твоем сознании, и что ты в любой момент можешь вернуться к нему, можно сделать более глубокий вдох. Попробуй сжать кисти рук в кулаки, напрячь их, отпустить напряжение, постепенно возвращая себе прежний тонус тела. Можно сделать несколько более глубоких вдохов и выдохов. Можно открывать глаза и осмотреться по сторонам, предмет за предметом, отмечая реальность каждого из них.
Прислушайся к себе, пожалуйста. Как ты чувствуешь себя сейчас в целом? Можешь вслух или мысленно ответить на этот вопрос. Что запомнилось тебе больше всего в этой медитации?